встань, еще прям в середине. Чуть сдвинь в сторону на метр. На метр сдвинь прям. Православный, давайте православный сделаем. Уважение примите букет цветов, Большой радости посещали город, этот храм, который очень люблю, и радуюсь, что вы воздвигли такой прекрасный собор. Спасибо тебе за поддержку, за благословение нас. Очень услужим, храм стоит в жизни. И будем тебя еще долго. Аминь. Спасибо. Владыка, приветствую вас на Путешествии земли, мы вам очень рады. Спасибо вам большое. Для нас это большое событие, и, конечно, мы к нему очень готовились, и для нас это